Не знаю, что мне делать. Я просто здесь сижу. Надо тоже пойти спать. Я просто сижу. Ладно, еще посижу. Сейчас нужно достать кое-что. Ну, все, ну конец. Так. Здорово. Нет, нет, нет. Как мне спастись от него? У меня же есть кое-что. Лежи. Давай, давай. Тебе к самому конец. А, как? Получай. Да не иди ко мне. Фу. Это уже более страшно было. Ай! Ну-ка. О, Господи! Нужно просто вот это вот взять. И вот это. Стой, подожди. Спасибо за помощь, но у меня нет руки. На вот это вот держи. Сейчас сделаю кое-что с тобой. На, лови. И вот эту вот руку. Спасибо за помощь. Сейчас ставлю вот это. Сейчас. Сначала, где этот нож? Господи, опять с ним. Нужен на бинт. Опа. Так быстрее. Спасибо, но мне не помогло. Надо опять взять только вот этот. Наживить его. Так, тебе кое-что понадобится. Вот. Все готово. Кстати, всем привет, я не заметил вас. Всем пока.